Костерево. Город Костерево в Петушинском районе – это один из самых молодых городов Владимирской области. Городской статус бывший рабочий поселок обрел только в 1981 году. Своим рождением он обязан двум факторам. Во-первых, в 1861 году по этим землям была проведена часть Нижегородской железной дороги. Во-вторых, стекольный завод в поселке Мишеронь, ныне Шатурский район Московской области, нуждался тогда в перевалочной базе на этом участке только что построенной железной дороги. Тогдашний владелец Мишеронского завода Иван Костерев построил на существовавшем здесь железнодорожном разъезде станцию, почту, двухэтажный особняк для себя и жилой дом для управляющего имением. По традициям того времени станцию следовало назвать Бормино. Дело в том, что она была построена на земле, отчужденной у крестьян этой деревни. Сейчас деревня уже вошла в черту города, оставив свой след на его карте названием улицы, которая так и называется – улица Бормино. Однако царское министерство путей сообщения не стало оглядываться на традиции, а решило в знак уважения заслуг Костерева назвать станцию в его честь. Имя это перешло и к поселку при станции, который потом стал городом. Кандыба. Во Владимирской области встречается существительное «кандыба» для названия хромого человека. Само слово «кандыба» образовано от диалектного глагола «кандыбать» со значением «идти прихрамывая» или «передвигаться с трудом», «ковылять». Интересно, что в старину на Руси кандыбой называли не только хромого человека, но еще и того, кто очень быстро уставал в дальнем походе. Употреблялось это слово и по отношению к хромой лошади. В других говорах глагол «кандыбать» имеет еще одно значение – медленно что-либо делать, поэтому кандыбой могут называть еще и медленного человека. Вариантом существительного кандыбы является другое диалектное слово – шкандыба, образованное от глагола «шкандыбать» со значением хромать, ковылять, идти, спотыкаясь или еле волоча ноги. Местностей, почестей, челюстей, но новостей. Подвижность русского ударения вызывает большие сложности при словоизменении. В большинстве существительных имеется неподвижное ударение на основе местностей, почестей, челюстей. Но есть и такие, где оно при изменении слова изменяет свое место. Такие слова следует просто запомнить. Ждем вестей и новостей и приветствуем гостей. Кэшбэк. Кэшбэк. Пишется по-разному, поскольку норма еще не закреплена в русском языке. В исходном английском варианте состоит из двух слов – кэш – деньги и бэк – назад. Получается деньги назад, то есть возврат части средств, потраченных на что-либо. По сути, это та же скидка, но с приятным оттенком наличных. Впрочем, сегодня кэшбэк бывает не только в рублях, но и в баллах.